Очень красивая крапивка у меня в этом году. Смотрите, насколько она огромная по сравнению с моей рукой. Обалденная. Все-таки балкон идет на пользу всему. Вот мои еще цветочки. Это я горох выращиваю. Но, к сожалению, поздно посадила, поэтому он у меня погибает. И щавель рядышком. Посмотрим, что получится. Золотой ус. Уж очень он у меня большой. Мои колючки. Лук. Когда-то был луком. Красавица.